Вітаємо вас на Дніпропетровському державному в ефірі Час порад сьогодні говоримо про героїв, які воювали у Донецькому аеропорту, а зараз знаходяться із пораненнями у наших лікарнях. Про те, яка допомога їм необхідна. А у другій частині нашої програми, як завжди, корисний і цікавий майстер-клас. Тож залишайтеся з нами, а ми починаємо. В нашій студії сьогодні вітаємо волонтерів, які опікуються військовим шпиталем. Це Олександра Каладжиєва та Анна Коптіла. Доброго дня. Здравствуйте. Ви опікуєтесь саме військовим госпіталем, так? У нашому місті. Яка зараз там ситуація? Скільки поранених кіборгів доставлено? Ну, практично всі відділення заповнені. хирургии, терапии, инфекционных, потому что много ребят э, в связи с тем, что сейчас зима, болеют и привозят, привозят их к нам. <coughs> Отделение заполнено, и практически ну, хирургия вся заполнена киборгами, это разные части, неважно, там 80-е, 79 93-е, это всех ребят везут с аэропорта. Привозят к нам, привозят э, самолетами, вертолетами, и даже... Просто обычные волонтеры, семейные пары едут туда непосредственно на передовую и забирают ребят с поля боя и привозят к нам на своих автомобилях. У якому хлопце Чи Чибогато вашку пораненных? Ну, слава богу, наверное, немного тяж тяжелых, но раненых много. Много везут, везут последние три дня в большом количестве. Щодо їх психологічного стану, їм дуже важко адаптуватися, мабуть, зараз у госпіталі. Що вони кажуть? Як вони налаштовані? Ні, слава Богу, ребята потрапляють к нам, адаптуються в течії 15-20 минут, тому що ми їх ждемо в будь-яке час. ми їх зустрічаємо чаєм, кофі, фруктами, бутербродами, то є Мы всегда их рады видеть, наконец-то, дома, скажем так. Мы их так и приветствуем, мы всегда говорим, здравствуйте, ребята, мы рады вас видеть, вы дома. И вот эти вот слова, и, наверное, они все-таки чувствуют прием наш, они помогают им реабилитироваться быстро. Есть, конечно, ребята, бывают случаи, когда им надо больше времени, там это полдня, либо сутки, либо двое суток, либо мы там, приглашаем психолога. Вот. Но на самом деле... Как-то вот стены греют родные, пусть это и госпиталь, пусть это и больница, но мы стараемся создать такие условия, в которых они максимально быстро приходят в себя. Чи прагнуть вони повернутися назад у аэропорта, у Донецк, чи все-таки хочет додому уже ликуватися? Ситуации разные бывают. В основном ребята хотят вернуться, поддержать тех, кто там остались. Продолживать воевать? Да. Незламний бойовий дух у наших хлопців, незважаючи на поранення. Проте ми всі знаємо із соціальних мереж, і від волонтерів, що в них нічого немає. Коли їх доставляють до нашого міста у шпиталі, в них немає навіть одягу. Як ви виходите з цих ситуацій? Хто допомагає? Благодаря нашим гражданам нашого міста, області і, взагалі, благодаря людям всієї України, які слідять за новостями в соцсетях. и через средства массовой информации люди откликаются сразу же молниеносно, э, приносят все необходимое, то есть звонят нам на наши телефоны, либо пишут э, в социальных сетях э, о том, что нужно. В течение вот буквально двух дней нас обеспечили всем необходимым и продолжают э, нести, звонить. Телефон, телефоны разрываются, мы разрываемся, потому что помимо того, что надо принять эту помощь, надо распределить, ее надо раздать ребятам. Их надо одеть, их надо обуть, им надо телефоны мобильные, пусть самые элементарные БУ, потому что они приезжают иногда без ничего. Ну, там, в разорванной форме и все. Все документы сгорели, все телефоны сгорели. Поэтому мы стараемся обеспечить всем, от, начиная от элементарного нижнего белья, заканчивая верхней одеждой, медикаментами, если надо протезированием, если надо, там, ну, все, что надо. Все, что надо, вплоть до того, что приезжают жены, там, либо родители. Мы стараемся найти какое-то жилье, не сильно дорогое, где родители, либо семья может остановиться. Багато глядачів зараз дивляться нашу передачу. Для них розкажіть, куди звертатися, куди нести допомогу або перераховувати кошти. Ну про це розкажіть, проти для тих, хто хоче допомогти. Ми постійно знаходимося в госпіталі на Комсомольській, 63. От можна приходити туди або в соціальних сетях, дзвонити нам і вже приходити з тим, що нам необхідно. А що необхідно зараз сьогодні? Ну вот мы недавно дали клич, что нам необходимы коляски, костыли, палки, так как это расходный материал. Ребята с ними же уезжают в другие города до дальнейшего лечения или домой уже их выписывают тоже на костылях. Вот, так что это нам необходимо. И что продукты в харчевании, Они всегда нужны, но мы стараемся контролировать как бы всего как бы доставку всего это в госпиталь почему потому что несут много у нас есть условия для хранения но не хотелось бы чтобы ну хотелось бы чтобы это все было свежее поэтому по телефонному звонку мы уже координируем людей которые хотят помочь госпиталю и ребятам что нужно на сегодняшний день то есть первые дни мы просили это продукты питания колбаса сыр кофе сигареты чай это сахар это то что э, самая расходная часть После мы просили фрукты, соки, желательно, если это гранатовый, то натуральный, пусть это будет одна баночка там от одного жителя, но, там, знаете, с миру по нитке, и, и, и всем хватит сока гранатовый, потому что ребят привозят с кровопотерями, с ранами, поэтому мы стараемся как-то контролировать, что нам нужно на сегодняшний день. Вот в данный момент нам надо одежда, например, потому что каждый день идет эвакуация, много ребят выписывают, мы отправляем домой, либо на дальнейшее лечение, и ехать им надо в чем-то, то есть это обувь, спортивные костюмы, Почему спортивные костюмы? Потому что у многих стоят а, аппараты Елизарова, либо это гипс, джинсы ты на него не натянешь. То есть в джинсы мы можем одеть ребят с терапией контуженных, да, которые вот э, целые, э, без рваных ран или там аппаратов. А спортивные костюмы нужны в госпитале, то есть пока они лежат, им удобно передвигаться, это легко, они могут и лежать, и ходить в них. Обувь, неважно, кроссовки, ботинки, что есть, э, Просто щоб одіти їх доїхати їм до наступного пункту, лібо госпіталь, это домой. Дуже так, така слушна порада для всіх, що треба не бути байдужими. Так, це найголовніше. Мабуть, це підтримує і дух наших військових, і всіх, хто переживає за них. Так, да, ребята благодарні вони... Они благодарят всех жителей, они благодарят всех волонтеров, неважно, это волонтеры при медучреждениях, либо это волонтеры, которые помогают ребятам на передовой. Все, ну, они просто низкий поклон. Мы им делаем, они а нам. И мы все понимаем, что если не будет хорошего тыла, то, наверное, ну, если бы не было этого тыла, мы бы уже давно проиграли битву и сдались бы надо понимать, что хорошо, что ребята едут туда защищать нас, но мы должны их поддерживать здесь, помогать им, чем можем. Это детские рисунки, это продукты питания, одежда, обеспечение финансовое. Не оставайтесь в стороне, действительно. Помните о том, что война не так далеко, это 200 километров. Мы должны осознанно к этому подходить, мы должны осознавать это, насколько мы можем это осознать. Все, кто еще не верит, либо как-то отказывается в это верить, мы приглашаем прийти, посмотреть ребятам в глаза, посмотреть на их состояние, посмотреть в глаза их семьи. Потому что они едут защищать не только свой, своего ребенка и свою семью, свой дом. Они защищают каждого ребенка, который здесь может позволить себе выйти в парк, погулять по спокойным, мирным небом. иным мы можем Конечно, покоить. конечно. Ребята, э, я считаю, наверное, наши мужчины все-таки самые лучшие в мире мужчины. Потому что так как они борются за наш покой и за свободу нашу, я думаю, нигде так не боролись. И благодаря им мы сейчас видим, какие у нас люди. Кто есть кто. То есть война это плохо, но, наверное, какие-то моменты есть, э, ну, не положительные, а вот такие, которые нам показывают, кто нас окружает. Мы видим, как отзываются люди, мы видим, кто на что горазд, кто вносит маленькую лепту, оно так кажется, вроде бы ты сделал совсем чуть-чуть, но каждый по чуть-чуть в общей сложности получается это машина которая здесь, в тилу, помогает ребятам там. Ви волонтери, ви допомагаєте, ви робите неабияку роботу, завдяки вам, хлопці мають дуже багато всього. І починаючи від одягу, від їжі, закінчуючи тепловізорами, на які всі волонтери збирають кошти. На жаль, вони дуже дорогі, так, ці прилади, але без них хлопці не зможуть. И шановные глядачи, очень важливо, не быть бойдуже, мы еще очень важливо сдать кровь, так, потому что бицей потребуются его. Конечно, конечно, так? вчера нам перед последним бортом привозили кровь, потому что наши врачи четвертые сутки не выходят с операционных, они выбегают к нам, говорят сделайте сладкий сладкий чай, потому что, ну Мозгу надо продолжать работать, а как бы физически уже нету сил. То есть единственное, что они успевают, это там выскочить, выпить чая между операциями, пока одного парня отвозят в палату, а второго привозят. Кровь можно сдать, вы знаете, в Мечниково, в банк крови, и 16-я больница, насколько я знаю, принимает тоже. Так, до речи, 23 сентября на базе лекарни мечникова будет проведена акция по сдаче крови. Тож приходьте, не будьте байдужими, з собою треба мати паспорт та ідентифікаційний код. Тож вас будуть чекати. Я гадаю, що кожен знайде час, ту хвилинку, щоб якось допомогти. У нас наразі є телефонний дзвінок, але добрий день ми вас слухаємо. Добрий день. Так, добрий день. Я хочу к вам обратитися віжу волонтера, дівчатки. Я передаю через вас пенсію, через телефон. А вот сегодня хорошо увидела чисто волонтеров. Есть мужа свитера. Могу с нашей пенсии какой-то что-то передать, но я хочу действительно, чтобы это была волонтерская организация. Мужу 63 года. Он может еще пойти сдать. И куда? Он раньше был. Ну, кровь давал на предприятие. И где волонтеры находятся? Дякую <ривання> за запитання. Тобто, куди звернутися, щоб на всі свої запитання знайти відповіді? Волонтери знаходяться в воєнному госпіталі, непосередньо можна приїхати до нас на протягом всього дня в відділенні хірургії або на КПП госпіталі. А кров вставати в медучережденні. В лікарню Мечникова також можна звернутися. гадаю, будь-який час волонтери цієї лікарні також скажуть. Також можна просто сделать ребятам испечь пирог, либо пирожки, потому что мы знаем, что государство не сильно хорошо обеспечивает наших пенсионеров, да, поэтому для того, чтобы не забирать там, ну, даже те же деньги, там, 100-200 гривен, мы понимаем, что это для пенсионеров большие деньги, вы можете просто испечь пирог, либо пирожки, либо блинчики, принести к нам, и порадовать ребят домашней выпечкой. Они с удовольствием кушают у нас все, что домашнее приносят, не боятся, доверяют нашим людям, нашим ну, много людей приносят, приносят пироги, торты, оладушки, блинчики с мясом, с творогом, ну все, что пожелаете. Они будут рады, даже просто тому, что люди пришла до них. Конечно, можно просто прийти, одеть халат и пойти к ребятам пообщаться не в войне о жизни. Не запытывай, не потребно запытывать. Какая ситуация у Донецкого аэропорта? Ну, треба... им этого достаточно. Они это переживают, находясь даже на лечении у нас, то есть попавшие уже с ранением к нам, они переживают за ребята, они звонят, и мы, они их поддерживают. То есть они все равно находятся все время мысленно с ними там, ну, на передовой. А вот просто поговорить. То есть, когда начинаешь о войне, они говорят, мы с войной приехали, и о войне говорить как бы не особо они хочется. Они между собой говорят об этом. А да, этого с нами достаточно. любую тему, с каждым можно найти. Как о чем интереснее? поговорить, да. Причем, ну, там, киборги, не киборги, на самом деле заходишь в палату и спрашиваешь у ребят, а кто ты? Они все обычные люди. Это водители, слесари, сантехники. То есть, это обычные, обычные люди, просто которые настолько сильны духом и настолько мужественны, что вот их пока, и я дай бог, что никто не сможет нас сломить, их дух и наш тоже. Поки є волонтери, поки є люди, яких чекають, я гадаю, що саме так і буде. До речі, Аню, ви ще займаєтесь тим, що можна сказати, розважаєте хлопців, так допомагаєте їм відволіктися від сумних думок. Розкажіть про ці да, у нас є культурно розв'язательне учреждение, яке і самі відкликнулися. Це кінотеатр правда, кіно Вони кожен день буквально чекають ребят в гості на сеанси. Также у нас есть волонтеры, которые занимаются доставкой, подъезжает автобус к госпиталю, ребята вышли, сели, подъехали, им не надо выходить куда-то на улицу, пользоваться общественным транспортом, так как многие на костылях. Вот. Театр Горького тоже нас всегда приглашает и ждет. Театр Шевченко. Вот даже сегодня мы были в историческом музее днем, вечером идем в театр Крик. Так что все ребят поддерживают, ждут. И очень приятно, что люди відгукнулися и бесплатно сделали такие акции. Очень потому бо психологическое здоровье, також важливое для хлопців. Конечно. Пока было тепло, мы ходили на футбольные матчи. Спасибо Ультрасам Днепра, которые всегда нам предоставляют бесплатные полсектора, скажем, где мы можем с ребятами спокойно сидеть на костылях. Ну как бы как бы ни, мы не приехали, они всегда нам найдут место, они всегда развлекут ребят. Спасибо им. Всем, всем спасибо. Всем, кто остается неравнодушен и идет к нам навстречу, и люди сами звонят, предлагают помощь, предлагают какие-то развлекательные программы, приходят в госпиталь выступать, это школы, детские садики, либо это там просто талантливый ребенок с родителями, который хочет какую-то радость принести ребятам, приходят, прям в палатах выступают. Главное не быть байдужим. Ще раз наголошуємо на цьому. Велика вам вдячність за вашу роботу, за те, що ви допомагаєте хлопцям, за те, що ви прагнете зробити так, щоб мир все ж таки був ближчим до нас. І, звичайно, подяка хлопцям передавайте їм від нас вітання. Ми віримо в перемогу і також їх підтримуємо. Нашим глядачам дякуємо, що ви були з нами. Час ефіру добіг кінця. Гадаю, ви не залишитесь байдужими і обов'язково хочемось, а допоможете. Прямо зараз для вас сюжет вже зовсім на іншу тему, а потім ми повернемося у студію на майстер-клас.